Для тех, кто ценит минимализм и строгий стиль, подойдет модель лаконичного черного цвета из высококачественной нержавеющей стали. Сенсорное управление и LED-дисплей обеспечивают удобство, а мощность 1800 Вт позволяет экономно расходовать электроэнергию без потери скорости нагрева. Предусмотрены режимы 40, 80 и 90 градусов Цельсия, а также функция поддержания тепла. Идеально для приготовления разных напитков. Двойные стенки сохраняют тепло и защищают от нагрева снаружи.